В жизни почти каждого мужчины наступает момент, когда он чувствует себя потерянным, раздраженным и неуверенным. Не потому, что женщина стала равнодушной, а потому, что она показывает свои чувства иначе, так, как его никогда не учили понимать. Женщины редко прямо признаются, что скучают. Они почти никогда не заявляют об этом открыто и не выражают тоску так громко или драматично, как многие мужчины себе представляют. Вместо этого они передают свое чувство тишиной, взглядами, короткими фразами, мягкими психологическими сигналами, настолько тонкими, что большинство мужчин их просто не замечают. И вот что действительно важно понять. Она может скучать по вам сильнее, чем вы думаете. Но если вы не умеете слышать молчание, вы никогда этого не узнаете. Женщины не спешат раскрывать свою уязвимость. Когда она скучает, она не всегда будет первой писать, звонить или говорить об этом прямо. Но это вовсе не значит, что она не чувствует. Вообще что-либо признает. Гордость, страх, неуверенность и внутренняя самозащита – все это отражается в ее поведении. Даже если она пытается скрыть чувства, она не может полностью спрятать маленькие изменения, которые происходят внутри. Эти сигналы тихие, почти незаметные, и потому так легко их неправильно истолковать. Но именно в них больше искренности, чем в любых признаниях вслух. В этом видео мы разберем их по шагам. Потому что когда женщина начинает скучать, ее сигналы не выглядят громко или драматично. Они проявляются в изменениях энергии, ритма, интереса, в ее эмоциях, которые становятся чуть мягче или, наоборот, сдержаннее. Они возникают в тот момент, когда ваше отсутствие начинает давить сильнее, чем она ожидала. Когда ваше молчание задевает глубже, чем она готова признать. Когда она понимает, что образ вас внутри нее оказался важнее, чем ей хотелось бы себе признаться. Когда-то принимала как должное, теперь. Она, сама того не замечая, стала той версией себя, которая тихо скучает по вам. Каждая женщина уникальна в эмоциях, но психология тоски удивительно универсальна. Когда она начинает тянуться к мужчине, даже пытаясь это скрыть, меняется ее язык тела, сбивается привычный фокус, нарушается эмоциональный ритм, как будто ваше отсутствие становится невидимой силой, которая тянет ее изнутри и влияет на поведение без ее прямого выбора. Мужчины часто ошибаются в чтении этих сигналов. Они думают, что ей просто скучно, что она запуталась или ведет себя дружелюбно без подтекста. Они убеждают себя, что это ничего не значит. Но именно эти маленькие, почти невидимые изменения – это дверь в ее внутренний мир. И если вы пропустите их, вы пропустите правду. Ту самую правду, которая говорит не словами, а тишиной и поведением. Потому, что она чувствует что-то, о чем. Она не хочет говорить это вслух. И в этом есть своя ирония. Когда женщина скучает, ее признаки почти беззвучны, но эта тишина кричит. Она громко звучит в том, как она наблюдает за вами со стороны. В том, как она реагирует на ваше отсутствие. В том, как аккуратно проверяет, заметите ли вы ее шаг навстречу. В том, как пытается почувствовать связь, не признавая, насколько сильно она ей нужна. Женское сердце редко произносит признание первым, но ее действия всегда выдают правду. И если смотреть внимательнее, можно увидеть больше, чем она готова сказать. В этом видео вы узнаете 3 молчаливых сигнала, которые большинство мужчин не распознают. 3 знака, которые появляются тогда, когда ваше отсутствие начинает иметь вес. Когда ее мысли возвращаются к вам сами. Когда ее воображение снова и снова проигрывает моменты, которые она так и не смогла отпустить. Заполняет пространство, которое когда-то занимали вы. Как только вы начнете замечать эти сигналы, вы перестанете ошибаться в ее поведении. За внешним спокойствием вы увидите эмоциональную правду, которую она пытается спрятать. Потому что, когда женщина скучает, она редко говорит об этом словами. Она говорит сигналами. И если вы невнимательны, вы можете пропустить тот самый момент,
когда она хочет, чтобы вы вернулись. Но прежде чем мы продолжим, короткое напоминание. Настоящие изменения происходят не здесь, в одном видео. Они происходят внутри сообщества. Если эти ролики уже начали менять ваш взгляд на отношения, то то, что ждет внутри, полностью перезагрузит ваше мышление. Это не просто курс, это система, способная изменить ваше восприятие, привычки и результаты. Братство, закрытое пространство. Где? Мужчины учатся не просто привлекать, они осваивают эмоциональную дисциплину и психологию влияния. Это не клуб на месяц. Это пространство на всю жизнь. Каждый будущий курс, книга, урок остаются с вами навсегда. Без подписок, без ограничений, без ловушек. Одно решение, которое меняет траекторию вашего пути. Если вы действительно готовы к росту, к фокусу и к цели, нажмите на ссылку ниже. Вступайте в сообщество один раз, развивайтесь всю жизнь. Итак, начнем. Сигнал номер 1. Ее внимание возвращается тише, чем прежде, но ощутимее, чем раньше. Самый распространенный молчаливый знак того, что женщина скучает, это не слова и не прямые сообщения. Это сдвиг внимания. Неявный интерес. Не разговор, а микроповедение. Тонкие касания фокуса. Где-то лайк, где-то внезапный просмотр, где-то случайный повод напомнить о себе. Как будто она проверяет дистанцию между вами, не приближаясь открыто. Почти незаметные поступки, которые... Эти сигналы говорят о том, что эмоциональная связь начинает оживать. Женщины редко прямо признаются, что скучают. Вместо этого тоска проявляется в деталях, в маленьких действиях, которые появляются тогда, когда она пытается удержать контроль над ситуацией. И именно эти детали честнее любых слов. Они не спланированы, не просчитаны, они инстинктивны. Они рождаются из любопытства, из нерешенных чувств, из внутреннего притяжения. Один из первых признаков — ее тихое возвращение в ваш цифровой мир. Она может не написать напрямую, но снова начинает смотреть ваши истории. Замечает посты, на которые раньше не обращала внимания. Реагирует на то, что вы публикуете. Просматривает старый контент, как будто пытается вспомнить, что когда-то чувствовала. Все это незаметные на первый взгляд, но громкие по смыслу взаимодействия. Появляется в верхней части списка ваших. Она может снова подписаться на вас или быть в числе ваших подписчиков без единого объяснения. Это не случайность. Это современный способ проверить дистанцию, не раскрывая своих намерений. Если вы находитесь рядом в реальной жизни, меняется и ее поведение офлайн. Она замечает, когда вы входите в комнату, улавливает ваше настроение, уверенность, энергию. Каким-то образом оказывается поблизости, будто случайно, но не случайно. Она не подходит напрямую, но выбирает позицию так, чтобы вы могли ее увидеть. Не флиртует открыто, но остается достаточно близко, чтобы вы чувствовали ее присутствие. Такое поведение не бывает случайным. Это тихое притяжение, которое говорит без слов. И еще один слой этого сигнала — любопытство. Когда женщина скучает, оно возвращается. Она опять начинает интересоваться тем, что вы делаете, чем живете, куда движетесь. Не обязательно напрямую, но внимательно, наблюдательно, почти осторожно. Начинает интересоваться вашей жизнью. Куда вы идете, чем занимаетесь, с кем проводите время. Она ощущает интерес, не задавая прямых вопросов. Может ненавязчиво спросить о вас через общих знакомых. Может эмоционально откликнуться, заметив, что вы стали дисциплинированные, собраннее или более отстраненным. Любопытство женщины растет тогда, когда начинает возвращаться эмоциональная привязанность. Но из-за гордости это внимание остается тихим. Она не хочет показаться зависимой, не хочет рисковать отказом. Поэтому наблюдает со стороны, оставляя небольшие следы,
надеясь, что вы их увидите. И самое важное, такое поведение не просчитано. Она не строит стратегий. Это просто происходит, потому что ее внутренний мир снова начал реагировать на ваше присутствие, даже если она старается этого не показывать. Обращается к вам. Если женщина действительно больше не скучает, у нее исчезает и интерес к вашей жизни. Любопытство не бывает случайным, оно всегда ответ на эмоциональную связь. Это проявляется, когда ее внимание начинает тихо возвращаться, когда она наблюдает молча. Это ее сердце говорит то, что гордость не позволяет произнести вслух. Сигнал номер 2. Она начинает создавать мягкие возможности для вашего возвращения. Это тот знак, который большинство мужчин не замечают. Он выглядит безобидно, вежливо, случайно, как будто просто совпадение. Но это не совпадение. Когда женщина скучает, она создает маленькие, невинные на вид шансы, позволяющие вам сделать шаг навстречу. Не прямо, не открыто, но так, чтобы дверь была приоткрыта. Эти маленькие шаги создают путь, чтобы вы вернулись в ее мир, не раскрывая ее уязвимость. Это тихие приглашения, мягко приоткрытые двери, тонкий способ сказать «Я думаю о тебе», не произнося это вслух. Она может отреагировать на старую историю, случайный пост или отправить маленький смайлик. Иногда задает легкий вопрос, на который сама могла бы ответить. На первый взгляд это кажется незначительным, но в эмоциональном смысле такие действия имеют огромное значение. Иногда приходит нейтральное сообщение «Как дела?» или «Надеюсь, у тебя все хорошо». Мужчины часто принимают это за дружелюбие, но на самом деле это мягкая проверка. Женщины редко обращаются к тем, кому ничего не чувствуют. Эти слова означают, что ее самолюбие слегка задето, и она осторожно проверяет, открыта ли еще дверь. В других случаях она взаимодействует тихо, выбирает момент для публикации, когда вы находитесь вдалеке, делится тем, что точно привлечет ваше внимание, оказывается там, где вы чаще всего бываете, стоит ближе, оставаясь в вашем поле зрения. Она не просит вас войти, она просто создает дверь и ждет. Эти маленькие возможности позволяют восстановить связь, не рискуя столкнуться с отказом. Если вы реагируете спокойно, без нетерпения, эмоциональное притяжение только усиливается. Потому что когда женщина скучает по вам, она редко признается в этом прямо. Она создает ситуации, намекает, ждет, что вы заметите. Третий сигнал. Ее эмоциональная чувствительность по отношению к вам. Ее эмоциональная чувствительность возрастает. Это самый явный сигнал, и в то же время самый трудный для нее, чтобы скрыть. Когда женщина действительно начинает скучать по вам, она острее ощущает ваше присутствие. Даже ваши отсутствие мелочи начинают задевать сильнее. Все, что связано с вами, вызывает эмоциональный отклик. Ваше молчание ощущается сильнее. Задержки в ответах кажутся дольше. Отсутствие привычного взаимодействия бьет сильнее. Она замечает, если вы не смотрите ее истории, не отвечаете так, как раньше, или не проявляете привычной вовлеченности. Она становится предельно внимательной к вашему тону, времени и энергии. Короткий ответ или промедление воспринимаются острее, чем вы можете себе представить. Более медленная реакция – изменения. Она внимательно наблюдает за вашим поведением и все интерпретирует. Женщина анализирует так только тогда, когда ей действительно не все равно. Эмоциональная реакция может проявляться, когда она видит вас в окружении других женщин. Даже случайные взаимодействия способны задеть сильнее, чем вы ожидаете. Могут возникнуть ревность, легкий дискомфорт или тихая отстраненность, даже если она мастерски это скрывает. Ностальгия также выходит на поверхность. Она прокручивает воспоминания, пересматривает общие моменты, делится чем-то, что тонко намекает на прошлое.